Господи, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за эту истину. Постоим истину, и истина сделает нас свободными. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты поставил Твою печать над этим словом. Чтобы Твои люди действительно могли принести истину во имя Иисуса Христа. Благослови всех, кто будут брать эти кассеты. Чтобы они действительно принесли свободу всей Украине, всей молодежи. Во имя Иисуса. Аминь. Потому что сначала дьявол согрешил для всего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. Давайте это скажем. Для чего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить все дела дьявола. Сын Божий, почему появился? Не слышу. Но кто из вас в курсе, что Иисуса в плоти, Сына Божьего, уже нету сейчас в живых? На плоти уже нету его на земле. Кто теперь представляет Иисуса на земле? Значит, если Иисус явился, чтобы разрушить дела дьявола, значит, чем мы должны заниматься? Почему? Потому что мы есть представители Иисуса на земле. Если Иисус пришел только ради этого, чтобы разрушить всякое дело дьявола, то этим самым Бог дает нам знать, что Он нас освободил, Он нас защитил, Он нас спас только для одной цели, чтобы мы с вами могли посвятить свою жизнь и своей жизни полностью этой теме, разрушая всякое дело дьявола. Что такое дело дьявола? Когда мы видим, что дьявол приносит разрушение в жизни молодежи, жизнь детей, дьявол приносит наркотики, грех, блуд, алкоголь и всякие зависимости в жизни людей. Мы должны стать как народ Божий, как Иисус делает и говорит: нет, я здесь от имени Иисуса, представитель Бога, чтобы разрушить дела дьявола. И мы должны начинать идти против дела дьявола. И начинать брать ответственность на то, чтобы свобода пришла в жизнь и там, где было разрушение, там, где было пленство и рабство и зависимость и так далее. Мы есть представители Бога. Мы есть Божья надежда. Мы призваны разрушить дела дьявола. Иисус пришел, чтобы разрушить дела дьявола. Давайте мы это скажем все. Иисус, Он пришел и разрушал дела дьявола. Значит, мы должны продолжить его дело и разрушая дела дьявола. Друзья мои, мы ответственны, лично мы, все ответственны за то, чтобы остановить зло. Мы все, каждый по себе ответственны за то, чтобы разрушить дело дьявола во всех его проявлениях. Мы ради того и призваны. Мы для этого и призваны, друзья. Иисус для нас, Он есть старший брат. Он есть нашим примером для подражания. То есть мы смотрим на жизнь Иисуса, чем Он занимался. И этим самым мы понимаем то, чем нам нужно заниматься. Иисус пришел, и Он ненавидел дела дьявола, Он ненавидел грех, но Он любил людей. Зато Он отдал свою жизнь за людей. Он отдал свою жизнь, чтобы остановить грех. И тем самым Он показал нам, что пример, скажите пример. Он показал нам пример, как нам следует воевать, вплоть до того, чтобы отдать жизнь, чтобы остановить всякое зло, всякий грех и всякое дело дьявола. Ради того и пришел Сын Божий, чтобы разрушить дело дьявола. Это значит, можно сказать, ради того-то Сын Божий, Иисус, привез нас к себе, чтобы мы присоединились к Нему в Его команде, разрушая дело дьявола. Мы есть команда Иисуса, чтобы остановить всякое зло. Почему я делаю то, что я делаю здесь в Украине? Почему я отдаю свою жизнь и отдам, если надо? Это потому что Иисус показал мне пример. Он отдал свою жизнь,
чтобы остановить зло, чтобы разрушить для дьявола. Он пример для нас. Мы должны остановить зло и всякое для дьявола. И политика, коррупция остановить, грех остановить, во власти грех остановить, объявить войну всякому нечистоту и нечистоте. Именем Иисуса. Вот что значит быть верующим. Вот что значит быть как Иисус. Вот что значит быть последователем Иисуса. Быть последователем Иисуса обозначает идти, разрушая дела дьявола, идти, останавливая грех, идти, прекращая зло во всех его проявлениях. Либо это зло в семье, либо это зло в зависимости, либо это зло в болезнях, либо это зло в коррупции, либо это зло в молодежи. Какое бы это ни было зло, мы, представители Бога, для того и спасены, чтобы мы могли уменьшать и уменьшить влияние зла. Чтобы зло, там, где мы есть, больше не господствовало. Чтобы зло, там, где мы живем, больше не прогрессировало. Чтобы наоборот, началось торжество добра. Чтобы люди начали праздновать добра. Чтобы люди начали прославлять добра. Чтобы добра и любовь стала в главу угля, а не зло. Чтобы зло больше не было популярным в нашем обществе. Вот для чего мы призваны, друзья мои. Нужно поэтому нам идти проповедовать об этом. Нужно поэтому идти нам физически, воевать или не воевать физически вот оружием, а выступать против этого. Вот почему нам нужно идти зарабатывать деньги, чтобы остановить зло. То есть бизнесмены, друзья мои, вы должны иметь цели на ваши деньги. Вы зарабатываете деньги с целью. Не просто, чтобы себе хорошую жизнь устроить, но у вас должна быть программа. Допустим, я видел одних бизнесменов, которые говорят, мы будем зарабатывать деньги, чтобы собрать детей с улицы. И на сегодняшний день, Бог благословил их бизнес. Они построили большой бизнес. И на сегодняшний, это в Африке, я их видел. На сегодняшний день они собрали 54 тысячи детей с улицы и построили дома для них все. 54 тысячи детей. Боже мой, я говорю, Богу, дай нам таких бизнесменов, которые поймут, что деньги не просто для личной агенды, расписания и для личной выгоды. Что деньги мы зарабатываем для цели конкретной, чтобы уменьшить всякого зла, чтобы разрушить всякое дело дьявола. Вот эти ребята, которые выступают против наркотики, один из них тоже, Бог его спас. И он пошел в бизнес и зарабатывает деньги сейчас. И он говорит, я зарабатываю деньги только для одной цели. Только для того, чтобы это зло больше не погубило и не убило наше общество. И он зарабатывает десятки тысяч долларов и дает этим ребятам. Он спонсирует их. Один человек спонсирует. И нам нужно большие деньги, чтобы строить рэп-центры и так далее. Не хватает. И этот парень однажды выступал, я его голос услышал, как он выпивал, вопиял просто к нам и говорит, я один спонсирую этот рэп-центр, любовь, зарабатывал свои деньги. Он говорит, не знаю, неужели никому не до этого говорит. Он говорит, мне не хватит сил, сколько это зло, сколько заводов, сколько беззаконий работают на беззаконие, сколько злых людей работают на беззаконие, сколько политиков работают на беззаконие, сколько бизнесменов работают и спонсируют сегодня сигареты, спонсируют сегодня рекламы, спонсируют сегодня водку, спонсируют сегодня наркотики. И нету праведников, чтобы стать и противостоять это. Поэтому-то Иисус приходит и спасает людей и называет их христианами, чтобы армия добра была больше, чтобы армия праведности была больше, чем армия зла, чтобы у нас была огромная армия способных людей, сильных людей, вооруженных людей, богатых людей, чтобы мы были мощными, чтобы мы могли идти и объявить войну, что в нашем обществе не будет это зло, и чтобы действительно у нас хватала сила, чтобы это остановить. Он говорит, ради того, ради всего, ради этого пришел Сын Божий. У него нет другой программы. У него нет другой программы. Только остановить зло.
У нас то же самое должно быть. Не другой программы. Только останови зло. Если у тебя такая программа, если у тебя такая цель, если у тебя такая жажда, такая страсть, останови зло в этом городе, в этой стране, в твоем обществе. Останови зло в политике, останови зло в экономике, останови зло в обществе, останови всякое дело дьявола. Вот ради чего Сын Божий отдал свою жизнь. Деяния апостолов. 10 глава, 38 стих. Деяния апостолов. Это должна стать ваша личная программа, жизненная. Я состоюсь не только, чтобы состояться. Я состоюсь, чтобы быть Божьей армией добра. Я состою в жизнь, аллилуйя, чтобы Бог через меня мог распространить добро. Я выйду из нищеты, не просто чтобы жить хорошо, не только чтобы хвалиться и ходить и махать флагами. Нет, но чтобы идти и стать оружием в Божьей руке и солдатом против всякого зла. Наши дети не будут гибнуть от наркотики. Наши дети не будут гибнуть от алкоголя. Наши мужья не будут гибнуть больше. Наши дочери не будут гибнуть проституции. Мы остановим зло, потому что больше Бог, который в нас, чем тот, который в мире. Его сила в нас. У нас достаточно сострадания. У нас достаточно пошутье для людей. Добро к людям. И мы имеем пример великолепного лидера Иисуса, которым нужно подражать. Друзья мои, пока мы не возненавидим зло, мы его не остановим. Никто не способен остановить зло, или вообще никто не способен остановить то, чего он не возненавидит сначала. Надо нам возненавидеть. И это ненависть наркотики. Это ненависть к издевательству над человеческим творением. Это ненависть к каждому проявлению зла. Это то, что становится нашей энергией. Это то, что становится нашим мотором. Это то, что становится нашей мотивацией. И то, что дает нам крепость внутри. Идти и не уставать. И сражаться против этого. Смотришь наших политиков сегодня. Не хватает этой ненависти против зла. Не хватает этой ненависти против греха. Не хватает этой страсти. Против всякого беззакония в обществе. Потому что политика стала для нас как профессия. Она не должна быть профессией. Политика должна быть платформой, чтобы мы вооружились, чтобы мы могли идти и эффективно бороться против всякого проявления зла в нашем обществе. И, друзья мои, если мы верующие, если мы не будем выступать против зла, значит мы соглашаемся со злом. Поймите, и запишите это себе. Если мы не выступаем против зла, если мы не противостоим зла, значит мы с этим злом соглашаемся. Кто не выступает против беззакония, кто не выступает против греха и всякого проявления греха, тот соглашается с этим. Ради всего появился Сын Божий, чтобы разрушить всякое дело дьявола. Вот откуда его страсть была взята. Вот откуда было взято его посвящение до смерти Голгофской. Вот откуда была взята его такой фокусированность. Он хотел остановить зла. И когда он спас нас с вами, он не думал, что мы будем с вами сидеть в церкви и уже ждать только неба. Он спас нас надеждой, что мы станем в его команде. И что мы вместе с ним пойдем и будем бороться против всякого вида зла. 10 глава Деяния апостолов, 38 стих. Как Бог Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета. И он, Иисус, ходил, благотворяя и исцеляя всех обладаемых дьяволом. Alright? Бог помазал Иисуса целью. И он помазал его силою. И Духом Святым с одной силой. И написано, Бог дал ему эту силу. Иисус не сидел с этой силой. О, Боже мой, если мы как верующие
Ni si delibe sto isi la ikatore boku jenam down. Isus nabi sana pas modiste. Chon zelal I on hadil. Isus di mok si det na meste. Oh, na veno on kakia. Ili yakak on. Ni magu si det na meste. Sloja ruki. Ni magu bi rafno dushnim. Isus tvoj bog. Tvoj primer. Tvoj naszanik. Tvoj spasitelj. On ne može bi ravnodušnim. On ne može siret na meste. On asosnal kakaya sila u него. I on hadil. Napisano I hadil on. Po всем городам и селам. Разрушая всякое дело дьявола и отпуская на свободу всех обладаемых дьяволом. Всех опуская на свободу. Всех опуская на свободу, кого дьявол обладал до сих пор. Наша миссия разрушать дела дьявола и опускать на свободу всех обладаемым злом, дьяволом и грехом. Это наша миссия должна быть. Если у вас не будет цель такая, без цели ваша жизнь становится не четкая жизнь, не конкретная жизнь, бесцельная. Вы будете только лишь ходить, бродить. И просто, лишь просыпаться и, ходить, нету конкретной границы. Она будет, как вам сказать, я не знаю, не хватает у меня русского языка. Эта жизнь у вас будет просто бесценной, без какой-то асфальты, без какой-то эффекта, без какой-то результативности. Она будет просто какая-то жизнь, не острая. Но жизнь должна быть как нож, как горячий нож в масле. У вас должна быть жизнь, которая целенаправлена в результативный, который проводит резкий результат, который разделяет между тьмой и светом, который между днем и это самое большой, огромной разницы делает. Жизнь должна быть конкретная, которая приносит такой эффект, что один день жизнь вы делаете столько же, сколько дней, которые делают за 10 лет жизнь. А 10 лет жизнь вы делаете столько же, сколько за 100 лет, которые не делают. Потому что вы фокусированы, вы целенаправлены, вы результативны в жизни. Вы знаете, вы целеустремлены, потому что цель есть. А цель должна быть одна. То, что у Иисуса было. Он появился, чтобы разрушить дело дьявола. Все. Враг известен, не человек враг. Дьявол враг. Что нужно разрушить? Не человека разрушить. Дела дьявола разрушить. Зло разрушить. Вот его фокус. Фокус конкретно. Где найти дела дьявола? Полно вокруг нас. Где во всякое ее проявление. Если я вижу кому плохо, кто болит, кто калека, это моя проблема. Если я не могу его вылечить, я должен ему дать какое-то утешение. Если я вижу кому-то, кто плачет, это моя проблема. Значит, дьявол угнетает его. Дьявол делает, чтобы он плакал. Раком болит или другие. Это моя проблема. Я беру и бросаю вызов этому врагу, который разрушает жизнь этого человека. И начинаю просить у Бога, чтобы он мне помог. И помочь этому человеку. Если не могу помочь, но сам своей силой могу помочь Божьей силой. Если я вижу человека, чей муж пьет, или чей муж гуляет, или чей сын, колется, это моя проблема. Всякое дело дьявола я был послан разрушить. Очень часто мы становимся равнодушными. Мы думаем, это его проблема, это их проблема. Нет! Там, где дьявол гуляет, я солдат Бога, чтобы его остановить. Там, где дьявол разрушает, я должен принести созидание. Я Божий агент, чтобы разрушить, остановить этого врага, против которого люди все беспомощны. И только мы имеем силу, которая достаточно крепка и сильна, чтобы это остановить. Грех нам молчать об этом. Потому что Иисус, будучи помазанным Духом Святым, Он не мог сидеть на месте, написано. И ходил Иисус по всей Галилее и по всем городам и селенам, исцеляя и освобождая всех обладаемых дьяволом. Он не может перенести, чтобы кто-то страдал от зла и мучения.
Кто-то страдает от нищеты, от бедности. У меня есть ответ. Я должен им рассказать, как выбраться оттуда. Кто-то страдает от болезни. У меня есть выход. Я должен подать руку и высказать, и подсказать, как же помочь этому человеку выбраться от этого дела дьявола. Кто-то страдает от нечистой духа проклятия и все, глазки, с глаза и так далее. Я должен прийти туда и говорить: слушай, я знал, кто может тебя освободить от глазки и бабки и так далее. Если кто-то страдает от зависимости, я прихожу и говорю: нет, я знаю выход, ты можешь быть свободен. Для сего-то появился Сын Божий, чтобы разрушить всякое дело дьявола. Для сего-то пришел, чтобы разрушить. И каждый день его жизни он разрушал. Когда он ушел, он говорит: теперь я в вас. Теперь я буду продолжать разрушить всякое дело дьявола через вас. Я в вас. Я в вас. Я хочу продолжать. Но если вы его не будете выпускать, если вы не будете действовать согласно его воле, ничего не будет делаться. И ходил. 38 стих. И ходил, благотворяя. Оказывается, благотворительность Иисус нашел. Это не организации общественные нашли благотворительности. Это не фонды нашли благотворительности. Иисус начал благотворить. Написано, что он ходил благотворяя. Благотворительность должна принадлежать церкви. Церковь должна занять первое место по благотворительности. Вот почему мы строим эти все детские дома. Вот почему мы собираем детей с улицы. Вот почему у нас детские приютные служения. Вот почему у нас служения наркомана, алкоголика. 400 таких направлений у нас. Благотворительность принадлежит Дому Божьему. Иисус первый благотворитель. И если мы его последователи, мы должны делать то, что он делал. Если мы его дети, мы должны быть такой, как он. Вот в этом-то и смысл жизни. Благотворяя и исцеляя всех обладаемых дьяволом. Он не может терпеть, чтобы кто-то был обладаемым дьяволом там, где он есть. Пусть это будет твоя жизнь тоже. Чтобы вы тоже никогда больше не терпели зло. Чтобы вы больше никогда больше не терпели всякое дело дьявола. Возьмите ваши елей и платки. Я еще прямо сейчас. Я знаю, что у вас елей, хлебопреломление сейчас, но я хочу именно за это сначала молиться. Я хочу молиться за платки, за елей. Почему? Я хочу высвободить вас, выпускать вас отсюда сегодня, чтобы вы стали злыми на зло, чтобы вы стали ненавидеть всякое дело дьявола, чтобы вы разозлили на всякие болезни, дело дьявола, на всякие наркотики и наркомании, и на всякие зависимости, алкоголя и так далее, болезни. Чтобы вы стали злыми на всякое проявление зло и дело дьявола. Чтобы вы могли действительно сказать: именем Иисуса, потому что Он дал нам Его имя. Он говорит: именем моим все, что вы свяжете здесь на земле, будет связано на небо. Именем моим будете исцелять болезнь. Именем моим изгоняйте бесов. Именем моим мы имеем Его имя, друзья мои. Поднимите эти елей и платки к нему. Или ваши руки, если у вас нет этих самых. Именем Иисуса, я хочу помазать вас. Помолиться за вас, чтобы это помазание и эта сила остановить зло пришло на вас. Чтобы это благодать остановить и разрушить всякое дело дьявола, которое действовало через Иисуса. Чтобы она начала действовать через вас. Чтобы Бог начал всех вас использовать на то, чтобы остановить дело дьявола. Господь, именем Иисуса, прошу Тебя сегодня, просви Твою руку на всех нас и дай силу и помазание Духа Святого каждому жаждущему сердцу. Чтобы сегодняшнего дня мы, Господь, не терпели зла, не терпели беззакония, но чтобы мы стали оружием, наполнены Твоей силой, и чтобы мы останавливали всякое дело дьявола и всякое зло во все их проявления во имя Иисуса Христа. Аминь. Последнее место Писания прочту. Матфея, 1 глава. 1 глава Матфея. Ой, больше нет 20 градусов мороза. Я потею.
Patei, vidite, pot, o meia idiot. Vestipel. Na barot, 300 gradus of, 40 gradus of jare is this chas. Ja tak шусу, что здесь 40 градусов жары. Матфей, 1 глава, 21 стих. Надо нам всем, друзья мои, разозлиться на эти наркомании. Смотрите, что дьявол делает с нашими детьми. Ну, смотрите. Надо нам разозлиться на всякое проявление зло, пока мы не возьмемся и не разозлимся, и не возьмемся за руку, что нет. Пока мы индивидуально не объявим войну этим исламом, ничего не будет. Индивидуально каждый должен взять личную ответственность, чтобы остановить дьявола. 21 стих. И ангел являлся родителям Иисуса. То есть ангел явился Иосифу и Марии и говорит им, родит же сына, об Иисусе речь идет, говорит, родит, эта женщина говорит, что Мария родит сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо родившийся, ибо он спасет людей своих от грехов своих, от грехов их. Еще раз. Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус. Почему? Что такое Иисус? Почему именно Иисус ему дали имя такое? Почему именно Иисус? Он говорит, ибо он спасет людей своих от грехов их. Имя Иисус обозначает тот, который спасает от всякого проявления зла, от греха, от беззакония. Имя, это имя Иисус призываем каждый день, даже не осознаем, что всякий раз, когда мы упоминаем имя Иисус, мы говорим, Господь Спаситель через меня. Господь спасает от всякого зла. Каждый раз, когда вы вспоминаете это имя Иисус, это значит, вы говорите, Он спасет. Как же мы говорим, Он спасет людей? И мы видим же людей, которые нуждаются в этом спасении, и ничего не происходит. Спасение от зла, от зависимости, от греха. Он говорит, наречется ему имя Иисус, ибо. Потому что, вот, истолкование этого имени, значит, Он спасет. Вот почему Он пришел Иисус. Ради того-то и пришел Иисус, Сын Божий, чтобы разрушить всякие дела дьявола и спас людей от всякого мучения. Все то, что беспокоит людей, беспокоит Бога. Все, что мучает людей, мучает Бога. Все, что приносит боль и слезы глазам людям, беспокоит Бога. И ради этого Он и послал Сына Единородного, чтобы тот пошел и остановил как-нибудь, от сколько-нибудь эти слезы. Друзья мои, мир сегодня не знает, что Богу не равнодушны. Богу не все равно к их слезам. Они так и думают, что ему все равно. Нет, ему не все равно ему. Боже мой, кто это истину им скажет, а? Боже мой, через кого они поймут, что Богу не все равно. Богу не все равно слезам матерей, которые хранят своих детей младенцами. Богу не все равно. О, Боже мой, наркоманы, которые плачут и думают, что нет выхода для них. Богу не все равно этим женам, чьи мужья запили и так далее. Богу не все равно этим детям, чьи матери умирают от рака. Богу не все равно, потому Он послал Сына, пусть Сын Его умрет. Пусть Его Сын Единородный умрет на кресте, только чтобы слезы эти прекратились, только чтобы эти мучения прекратились, только чтобы это зло Божье не прогрессировалось. Вот почему Он пришел. И почему Он нас вызвал сюда, чтобы мы становились Его голосом и Его рукой, чтобы это все продолжить того, что Он начал. Преклоните голову и скажите Богу, Господь, я хочу. Используй меня, через меня. Прекрати зло, через меня. Через меня, возьми меня, Господь, и через меня. Пусть разрушается всякое дело дьявола. Через меня, возьми меня, Боже. Используй меня. Используй мое положение. Используй мои деньги. Используй мой, не знаю, голос. Используй мои руки. Голос,
ноги, используй все, чтобы ты мне дал, чтобы остановить зло, чтобы разрушить беззаконие, аллилуйя, чтобы выпустить на свободу измученных, и чтобы опустить обладаемых дьяволом, чтобы разрушить зло, чтобы зло больше не прогрессировало в этой стране, в этой земле. Всякое зло, болезни, грех, зависимость, любое проявленное зло, используй меня, Боже. Используй меня, Боже. Хочу Твоим именем идти и объявить войну всякому несчастью. Возьмите это елей и хлеб, который вам дали. Давайте начнем молиться по этому и сказать, это потому что хлеб – это прообраз тела Иисуса. Скажите ему, пусть твоя эта энергия придет ко мне. Пусть твоя эта сила ко мне придет. И сок, это вино, это прообраз, друзья мои, его кровь и его энергия. Скажите Богу сегодня, что Господь, я буду принимать эту кровь, я буду пить это елей. Пусть твоя энергия начнет выступать через меня. Пусть твоя сила, твоя жизнь начнет течь через меня. Молитесь Богу, чтобы мы были одержимы его силой, одержимы его крепостью, чтобы разрушить дело дьявола, так как он это сделал. Чтобы продолжить его дело добро. Господь, именем Иисуса, мы просим Тебя. Мы просим Тебя, Господь. Принимая это хлеба преломленное сегодня, дай, чтобы Твои силы стали наши силы. Чтобы Твоя страсть стала наша страсть. Чтобы, Господь, Твой огонь стал нашим огнем. Чтобы, Господь, мы начали жить ради чего Ты жил. Чтобы мы начали жить и начали воевать за ту правду, которую Ты воевал. Чтобы мы начали разрушать дело дьявола, быть Твоим агентом, быть Твоим оружием. Чтобы останавливать всякое дело дьявола. Мы просим Тебя об этом. Мы сейчас принимаем это хлеб. Благословляй это хлеб. Освящаю его. Освящаю это вино. Дай, Господь, чтобы Твоя энергия, Твоя жизнь, Твоя чистота сейчас войдет, вошло в каждого человека, который сейчас принимает решение что-то делать для Тебя. Чтобы они стали соработниками с Тобой. Чтобы Ты начал их использовать. Чтобы остановить зло в этом обществе. И принести, Господь, благословение вместо проклятия. Примите с молитвой. Но если вы будете это принимать, вы должны тоже посвятить себе этому, чтобы начинать, как он, действительно выступать против зла, разрушая его и утверждая добра. Господь, я высвобождаю Твое благословение и благодать на всех моих братьев и сестер. Сопровождай их сегодня силою Духа Святого. Сопровождай их сегодня, Господь, помазанием свыше, чтобы они могли объявить войну всякое несчастье, всякому делу дьявола, и чтобы они могли остановить, Господь, все разрушения, которые производят вокруг нас, и всякое зло. Благослови всех людей, Господь, которые принимают решение что-то делать для того, чтобы делать Твои дела на этой земле. Сохрани нас, защити нас. Пусть, Господь, приходит исцеление, освобождение, вмешательство во все жизненные ситуации каждого человека. Именем Иисуса я разрушаю всякое дело дьявола в жизни всех присутствующих. Высвобождаю Божью благодать на прикосновение, на исцеление, на прорыв на работе, в личной жизни, на разрешение всяких вопросов, которые есть. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: